о том, что нужно делать меньшинству в стране, вот тем, кто не входит в 86%. Бороться с системой за свои права или принимать условия игры в надежде на благосклонность власти. Об этом пригласила сегодня поспорить политолога Станислава Белковского. Здравствуйте, Станислав Александрович. Добрый вечер, Татьяна Владимировна. И главного редактора ежедневного журнала Александра Рыклина. Добрый вечер, Александр. Добрый вечер. По традиции выставляем вопрос темы нашего эфира на голосование, чтобы понять расклад голосов среди наших слушателей. Как думаете вы, что же нужно выбрать меньшинству? Бороться за свои права с системой или принять условия игры в надежде, что как-то там оно само разрулится? Если вы считаете, что нужно бороться, 660-06-64. Если вы считаете, что нужно принимать условия игры, а дальше оно само как-то, 660-06-65. Начался подсчет ваших голосов. И еще раз, как вы считаете, нужно ли меньшинству бороться с системой за свои права? Если да, 660-06-64. Если нет, нужно как-то адаптироваться, принимать условия игры и делать какие-то свои частные дела. Тогда 660-06-65. И пока так вот общий, тезисно попрошу ответить своих гостей. 2 минуты у вас на ответ по алфавиту, поэтому первым отвечает Станислав Белковский. Пожалуйста, Станислав Александрович. Да, знаете, я не причисляю себя, безусловно, к большинству, 86%, которые поддерживают Владимира Владимировича Путина, но с определенных пор я не причисляю себя к меньшинству. В 14%, точнее так, я причисляю себя к меньшинству, которое состоит из меня одного. То есть я, скажем, не готов подчиняться ни провластной, ни антивластной логике. Я прекрасно понимаю, что тем самым я полностью маргинализирован. Все против меня, но это единственный способ выживания в этой ситуации. Возможно, не слишком комфортный, но неизбежный для человека, который хочет самоопределиться. Помимо самоопределения нации, еще есть самоопределение человека. И я не герой. Я не закрываю амбразуру дзотом, я не политический деятель, который борется за власть. Единственное, на что я претендую, это за власть над самим собой. За то, что мои собственные интеллектуальные и моральные установки формулируются мною же, и нравятся они кому бы то ни было. В большинстве, в меньшинстве, во власти, в оппозиции. В общем, меня не должно волновать. Абсолютно. Это не агрессивная позиция, это просто позиция самозащиты небольшого пространства, которое отведено мне Господом Богом. Конечно, чувство отчаяния меня посещает, потому что в какие-то прежние времена, когда я был молод и красив, мне казалось, что я могу принести пользу этой стране и обществу. Но отчаяние – это не всегда плохо. Как сказал Шелейко Анне Андреевне Ахматовой, не теряйте вашего отчаяния, на что Борис Абрамович Слуцкий отреагировал гениальным стихотворением, правда, выписав эти сами слова Анне Андреевне, а не Шелейко. Сначала и до окончания сурово тянется нить. Не будем терять отчаяние, а будем его хранить. Поэтому я, так сказать, нахожусь в оппозиции ко всей остальной стране. Да, и единственное, на что я претендую, это чтобы меня не заставляли делать то, чего я не хочу. Ради этого я готов пожертвовать своими амбициями и тем, чего я хотел еще несколько лет назад, включая участие в политике и каких-то мощных проектах, которые могли бы вознести меня на недостижимые пьедесталы. Время. Ну так, несколько серединная позиция. Видимо, в ходе программы я попрошу вас все-таки ее уточнить. Ну, по мере поступления уточняющих вопросов, я всегда буду готов на них ответить. Безусловно. Пожалуйста, Александр Юрьевич, ваша точка зрения. Ну, мне кажется, та стратегия бытия, которая была вот продемонстрирована в том отрывке, который вы нам зачитали, и отчасти, которую продекларировал Стас, я вижу в ней масса слабых мест, и, очевидно, мы позже про это поговорим. Я-то на самом деле сторонником активной жизненной стратегии являюсь по 2 причинам. Ну, 2 базовым. У меня есть 2 базовых основания, по которым я полагаю, лягушкой быть плохо. Первое, я бы сказал, такое эмоционально-эстетическое. А второе, прагматичное вполне. Так вот, если вернуться к первому, то я, как вижу Мизулину, меня сразу тошнит.
Прямо сразу тошнит. Это физиологическое. Ну, почему? Ну, у меня же тошнит по эстетическим причинам, а не по физиологическим. Она же мне ничего не подсыпала. Или когда я слышу ее, меня тоже тошнит. Ну, понятно, что я не хотел обидеть Мизулину, ну, то есть хотел, но в данном случае не про это образ собирательный. И существовать в состоянии вот этой постоянной тошноты очень дискомфортно. Очень дискомфортно. Не так, я не хочу жить в состоянии дискомфорта постоянно. Я не хочу, чтобы моих детей тоже постоянно тошнило от тех Мизулиных, которые придут на смену этой Мизулиной. Не хочу. Это соображение такое эмоциональное. А прагматичное очень простое. Вариант, предложенный Ксенией Анатольевной и отчасти поддержанный Станиславом, ну, это же вариант несвободы. А несвободные структуры неуспешные в современном мире, мы это прекрасно знаем. Нет ни одной несвободной страны на сегодняшний день, которая была бы конкурентоспособна в современном человечестве. Нет примеров. А это означает, что мы, вырыв этот блиндаж, окопавшись в нем, задраив все люки, обрекаем не только себя на это унылое существование, но еще и своих детей. Время. Спасибо большое. Ну, такие вот вводные ответы от наших гостей. Результаты голосования. Хотелось бы мне сказать 86%, не 86%, 87,5% считают, что необходимо как-то бороться за свои права. 12,5% считают, что нужно принимать условия игры и вот как-то выживать, исходя из того, что происходит в стране сейчас, не пытаясь это сломать. Я бы хотел заметить еще, я не знаю, соответствует формату программы или нет, что ведь статья Ксении Анатольевны Собчак в издании «СНОП» была написана по поводу РБК. Да. Была написана по очень конкретному поводу, и не сказав об этом, нельзя понять контекст в полной мере. Ну, там же есть обобщение, которые... Дело в том, что в этой же статье говорится не только про Прохорова и РБК, но и вспоминается и недавняя статья главы Следственного комитета господина Бастрыкина, и то, что происходит в Москве с праздником. Статья сама называется «РБК глазами лягушки». Да, ну тут, мне кажется, я просто обещал Ждане СНОП упомянуть его минимум 3 раза в сегодняшнем эфире, уже 2 раза сработало. Давайте еще раз СНОП и вернемся к программе «Клинч». Станислав Александрович, к вопросу о РБК, если будет у меня такая возможность, я бы кое-что прокомментировал. Непременно. РБК сколько раз надо произнести? Не договаривались. По поводу вашей не очень определенной, что ли, определившейся позиции. Вы говорите, что для вас самое важное – это власть над самим собой. Но разве возможно она, если постоянно сужается вот это пространство свободы? И в следующий раз за то, что вы 4 раза произнесли вслух РБК, вам пришлют 282-ю статью. Да, это не исключено. Но это же мой свободный выбор, то есть, ну, значит, у меня предел очень простой. Если меня объявят подозреваемым по 282 статье, я немедленно эмигрирую в Узбекистан. А почему ждать? Вот если придерживаться этой позиции, чего ждать? Там комфортней, там отлично, там блиндаж лучше. Нет. Ну как нет? Нет, мне здесь получится. Все-таки я родился здесь, мне как-то... Нет, мы все здесь родились, но блиндаж-то там лучше. Приятнее нет. Ну, вид плющом. Я подожду, да. Там сантехника в блиндаже. Терновник спутанный плющом. Понятно. Как сказал Михаил Юрьевич Лермонтов. Нет, я все-таки до последнего посижу здесь. Просто потому что мне здесь реально комфортно. Это моя страна, моя социокультурная среда, здесь мои друзья. Но если уже станет невмоготу... Какие друзья? Ты один, только что сказал. Ты один в этом мире. Какие друзья? Нет, я один в социальной нише, которую я занимаю. Друзья здесь совершенно ни при чем. Они могут разделять мои взгляды или не разделять, но дружба это никак не влияет. Дружба это понятие не идеологическое, а совершенно иное. Просто я не очень понимаю, как в этой концепции выстраивается ваше взаимоотношение с властью. То есть вот в тот момент, когда власть говорит, Станислав Александрович, теперь выездные визы. Ну, вы же не анархист,
значит, какие-то взаимоотношения с властью у вас есть. Пройдите в тюрьму, Станислав Александрович, да. Не выясните, а пройдите в тюрьму, пожалуйста. Здесь у Станислава Александровича, понимаете, намечен план. Вот я когда вижу, что уже сейчас скажут через 5 минут, тут и Станислав Александрович будет драпать. А опоздать нет? Нет? Ну, есть риск такой есть, я согласен, да, но я постараюсь сделать все, чтобы все-таки драпануть до того, как меня будут сажать. А до этого момента камушком лежать недвижным? Ну, почему камушком недвижным? Конечно, с учетом моей комплекции это оптимальный выбор, но нет, почему? Творить, делать то, что заниматься тем, чем ты хочешь заниматься, и в общественной, и в личной жизни. Понимаете, ну, борцом со властью я себя никак не воспринимаю, потому что власть может только рухнуть. Она не может в силу пострадать из-за моих усилий. И моя задача находиться на таком расстоянии от власти, чтобы когда она рухнет, а рухнет на в силу череды неких случайных событий, так называемых черных лебедей, по определению британского мыслителя Дэвида Юма. Так что делать, чтобы с одной стороны вот полюбоваться на этот пейзаж, но так, чтобы эти обломки не упали прямо тебе на голову. Поэтому надо быть недалеко слишком от власти, но и не близко. Но вот сейчас я достиг оптимального равновесного состояния, когда власть на меня плевать совершенно. Я похож на героя рассказа Генри, который очень хотел сесть в тюрьму и прилагал для этого все усилия. Да? Значит, и, например, бросал камень в витрину, потом подходил к полицейскому и спрашивал, вам не кажется, что это сделал я? И полицейский полностью его игнорировал. Вот я понял, что это и вообще оптимальная модель моих взаимоотношений с властью. Власть чихать на меня хотела, и тем самым я чувствую себя абсолютно свободным человеком. Александр Юрьевич, согласитесь, что такой подход, в принципе, он довольно безопасен, потому что в момент, когда ты понимаешь, что нужно что-то делать, нужно как-то постоять за себя, потому что не обязательно же идти на баррикады, можно там попытаться с кем-то посудиться, отказаться, давать какие-то взятки, там еще что-то. Ну, по-разному можно отстаивать свои. Дал, только мне не за что их давать. А я думал, скажете, денег взял бы. Нет, а мне никто не дает, потому что я ничего не даю. Но вот это вот ощущение, что ты никогда не знаешь, за что в следующий раз ты можешь там, не знаю, попасть под статью какую-то или еще что-то, оно вот добавляет сомнений. Нет, ну, и ты уже не так и решим. Ну, добавляет сомнений, не всякого сомнения, мы живые люди, добавляет. Но только я не понимаю, если риски у всех примерно одинаковые, как только что Станислав Александрович подтвердил этот тезис, то тогда, может быть, все-таки брыкаться, а не лежать камушком. Ну, как брыкаться веселее, просто как-то появляется чувство собственного достоинства, как ты чувствуешь себя человеком. Вообще сопротивление – это такая, мне кажется, важная функция. Нельзя от этого отказываться. Нельзя, как-то, мало того, что неловко, а потом, когда сопротивляешься, есть шанс. А когда лежишь камушком, шанса нет. Шансы появляются. А появляются шансы игровые, ну, хорошо, значит, они отличные от нуля. Значит, нужно в этом направлении как-то двигаться. А так шансов не появляется. Не знаю. Там может быть шанс на выигрыш, а может быть шанс на какие-нибудь неприятные вещи. Так неприятные вещи, они никого не обойдут. В этом весь смысл. Неприятные вещи, они, ну, наверное, те, кто рискуют, они их настигнут быстрее, чем те, кто не рискует. Но все равно достигнут. Вот это надо точно понимать. Точно. Никто не отсидится. В конце концов, в блиндаж постучатся, назовут фамилию и попросят выйти с поднятыми вверх руками. Рано или поздно. Вот и все. Вопрос времени и очередности. Там вот за Белковским придут рано, он на Б. Просто вот и все. Вы думаете, если приходить по алфавиту? По алфавиту, а как еще они будут приходить? У них будет список распечатанный по алфавиту, естественно. То есть вы еще увидите, как это произойдет со Станиславом Александровичем. Я-то вряд ли, за мной будут тратиться, потому что у меня же активная жизненная позиция. По алфавиту будут приходить только за теми, у кого нет. Заберут уже всех с активной жизненной позиции. Они сначала заберут с активной, а потом пойдут по алфавиту. Да, но если один способ поменять фамилию, это несложно. Или взять двойную. Например, Явлинский и Белковский. Тогда все. Тогда я полностью застрахован. Да. Станислав Александрович, ну вот тогда скажите, вот чувство неловкости не возникает из-за того, что не брыкаетесь? Нет, почему? А почему должно возникать? Перед кем чувство неловкости? Ну, перед собой. Перед самим собой. Нет, почему? Я начал с того, что я отстаиваю свою собственную позицию, свою деленку в жизни. И в этом, собственно, и состоит моя позиция, да? То есть я делаю то, чем я хочу заниматься, так сказать, не делаю того, чем не хочу заниматься. Я не подотчетен никому, ни власти, ни оппозиции.
я оставляю свое право покритиковать любую позицию, да, любую точку зрения, мнение, которое возникает вне меня. Ну, активная позиция не обязательно подразумевает подотчетность, не правда ли? Можно занимать активную позицию, будучи неподотчетным совершенно никому, не состоя ни в каких организациях, не руководствуясь партийной дисциплиной, правда же? И тем не менее можно занимать активную позицию. Конечно, только я, мне кажется, ее занимаю. Вот хожу на «Эхо Москвы», например, участвую в программе «Клинч», пишу статьи. Мне никто не указывает, как писать. Все человечество делится по отношению ко мне на 86%, которые считают, что я платный агент Госдепа США, и 14%, которые считают, что я платный агент Кремля. Меня это очень устраивает, потому что я не обязан ничем ни 86, ни 14%. Чувствую себя абсолютно комфортно. Я не знаю, можно ли считать эту позицию активной. Скорее, это позиция активного выжидания. Я жду, пока, начнут обламываться куски с этой власти. Я не строю иллюзий, что я могу как на это повлиять. У меня, сказать так, глазведущими глазами смотрю на это все, как наблюдатель и созерцатель. Ну, тут есть определенная логическая ошибка. Когда ты формулируешь некие смыслы, ты все равно влияешь на ситуацию. Потому что вот сейчас тебя слушает там, не знаю, 1 000 000 человек, или я не знаю сколько. Соответственно, ты влияешь на эту ситуацию каким-то образом. Поэтому это не вполне верно, то, что сейчас говорится. Да, влияю, конечно. Но главное, что я пошел путем личного сепаратизма и сепарировался от всех, от кого только можно. Остался в полном одиночестве. Это не просто, потому что когда ты просыпаешься утром и думаешь, что ты абсолютно один и никому не нужен, как ковбой неуловимый Джо из известного анекдота. Это, так сказать, не вполне соответствует нашей коллективистской русской традиции, вообще тем представлениям, которые были у тебя, в смысле у меня о себе еще вчера. Но потом, уже ближе к обеду, когда, так сказать, мозги прочистились, и, может быть, даже принял рюмочку перед обедом, ты начинаешь понимать, что, в общем, хорошо. Угу. В общем, что ждут на программе «Клинч». Жизнь налаживается, потому что, с другой стороны, вот никто сейчас тебе не позвонит и скажет, а что ж ты, сука, значит, вот не то, а это. А вот ничего, звонить некому. Можно смело отключить телефон, и ничего в твоей жизни не изменится. Александр Юрьевич, у меня тогда вопрос по поводу большинства. Ведь и большинство, и меньшинство все граждане Российской Федерации. Ну, надо же как-то искать какие-то компромиссы. Ведь невозможно, мы же боремся. Компромиссы. В каком смысле искать компромиссы и с кем? Искать компромиссы нужно, когда, например, необходимо прийти к какому-то общему решению. Или о чем-то договориться. Я пока не очень понимаю, о чем мы должны все договориться. В рамках действующей политической системы нам совершенно незачем ни с кем договариваться, даже внутри сообщества. Просто нет необходимости. Нынешняя политическая система, она не подразумевает такого формата общественного договора. Потому что власть, она сделала все, чтобы как-то вот отстранить подавляющее большинство населения нашей страны даже не от принятия решений, а от самой мысли о том, что вообще-то народ, он обладает определенной субъектностью. Он вообще-то может генерировать какие-то смыслы. Да вообще-то, между прочим, даже в Конституции написано, что он является источником, извините, власти. Вот это вообще должно быть забыто навеки. Навеки должно быть забыто. Поэтому договариваться тут совершенно не надо ни с кем. И не о чем договариваться. А договариваться надо будет тем людям, которые в какой-то момент, и этот момент совершенно очевидным образом не наступил, я вот сейчас проехал по Москве, сейчас вы поймете, о чем я говорю, когда какая-то часть Москвы выйдет на улицу и скажет: хватит, что-то нам это все осточертело. Вы уже выходили на Болотную площадь? Нет, выходило мало. Выходило мало, это не считается. Ну, это другой разговор, должно выйти больше. А тут это та самая история, когда размер имеет значение. Имеет большое значение. И вот внутри этого комьюнити, этого сообщества, которое выйдет и скажет: что-то нам это все осточертело. Вот там потом нужно будет договариваться о многих вещах. И договориться об этом нужно будет с 1 миллионом человек. С 1 миллионом. А с остальными сколько там осталось? 149, да, 139 миллионов. Ни о чем договариваться на этом этапе не надо. С ними нужно будет позже еще договариваться. Это такой серьезный разговор. А с 1 миллионом надо будет договориться внутри этого 1 миллиона. Что мы тут делаем, как мы это все устраиваем.
Об этом надо будет напомнить, да, что там в Конституции написано. За 15 знаете, лет на сарае тоже что-то написано. Ну, вот именно, да, совершенно верно. Что вам с этим сараем делать дальше? Вот тут надо будет договариваться, а сейчас пока не о чем говорить. Нам нужно прерваться на несколько минут. Это программа «Клинч». Напомню, что в гостях у меня сегодня Станислав Белковский и Александр Рыклин. Мы вернемся к вам через 5 минут. Выиграет Тоттенхэма Татьяна Владимировна? Что, сегодня не играют? Не знаю даже. Я бы болела за Тоттенхэм, если А честно. зачем вы болеете за Тоттенхэм? Мы же за Лестер Когда болели. прогрессивное человечество за Лестер. Конечно. я Нет, не ну понимаю, за этой Лестер логики. мы болеем так чисто по приколу посмотреть, как вдруг Вы болели за Лестер из Ростова. Англии, да, Мы Нет, за слабых. я за Тоттенхэм болею по другим С Павлюченко, причинам. с Павлюченко. Я понимаю, да. Вот, так что нет. Я Современно. сегодня буду за Баварию болеть. А с Атлетиком? С Атлетико, Ну, конечно, да. испанцы уже достали. Уж хватит, сколько Уж можно невозможно. выиграть. Я за Да. бандита буду. Испанская вот эта вот инквизиция бесконечная. Нет, я буду за Баварию. Бавария все выиграет, наверное. Она выиграет у Атлетика, у Реала выиграет. Ну, я не уверена. Ну, если исходить из того, что испанцы чё не там должны уже быть, да, то дальше Бавария Ман-Сити получается. Ну да. Да. Ну, в любом Ман-Сити случае. выиграет у Реала в Мадриде. Смотрите, что а ли? почему нет? Там какой-нибудь случится что-нибудь фигня. А что, это сломали-то сильно этого? Что-то я не прочел нигде. Кого? Господи, Рональдо. Не знаю, но Ну, говорят, пока он пока болеет, шикарно проводит время на стадионе. Не, ну это Ну, вчера в мы качестве видели. зрителя. А там его Вот. марокканский любовник нет, не участвует? На Не воспетой уточнял. нами с вами Татьяна Да. Владимировна новогоднем эфире. Не уточняла, но я каждый раз восхищаюсь, как у Роналда уложены брови. Уложены брови, он укладывает Да. брови себе. У него, да, они сделаны и прям так. Вся жизнь проходит мимо. Да, конечно. Вся И вы жизнь просто проходит. Это практически во как у время Леонида Ильича Брежнева. подготовки к новогоднему эфиру очень много изучила Я, фотографий. кстати, недавно обратил Криштиану внимание, что Роналду. вот когда была выставка Фриды Калла в Русском музее, что Фрида Калла ужасно похожа на Леонида Ильича. Ну, бровями прежде всего, разумеется. Правильно? А вот дальше уже и всем остальным Да? экстерьером. Да. Ужасно. И поэтому я начал даже думать, не является ли его сводной сестрой. Эту версию можно как-то покрутить. Неправда. Я была на выставке По папе в или по маме? Петербурге позавчера буквально. Ну, это дальше надо эту версию как-то В развить. воскресенье. правда? Ничего, она не похожа на него. Что вы придумываете? Вам везде мерещится Зюль. Нет, просто. Леонид Ильич в молодости. Про Фрида. Про Савченко сказали. Нет, не про Савченко, а про... Общались и в перерыве, зрители с телевизора могли насладиться. Напомню, что в гостях у меня сегодня Станислав Белковский и Александр Рыклин. И мы обсуждаем, нужно ли бороться с системой или надо принять условия игры и как-то надеяться на милость царскую. Вообще в этой части программы у нас Да, я хоть вопросы. секунду ощутить святую Да. милость, как сказал Юлиан Шевчук. Некоторые, кстати, Да. ощущают, но, видимо, не мы с вами. Вопросы, которые задают Ну, уже я бы возразил, возможно, я ощущаю слушатели. святую милость, если у меня вот слово, я вообще хочу воспеть Да? Владимир Владимирович. А ты учишься играть на виолончели? Нет, ну это бессмысленно. Почему? Когда есть Рал Дугин, я все-таки Это стараюсь, ниша уже занята. Рабочий не вечный, знаешь? стараюсь подвязаться в сферах, где я хоть как-то могу конкурировать за лидерство. А здесь, ну, после Рал Станислав Дугина вообще что Александрович, можно вы сделать? все-таки решили Просто вся не- жизнь состоит, как говорил Шарль Гуно, из 3 частей. Первая часть — это только я, вторая — я и Рал Дугин, а третья — только Рал Дугин. Как Моцарт. Дубовый лист виолончельный, как сказал Андрей Андреевич Вознесенский. Лежа камушком собирались воспеть Путина. Да, видите, даже камушек может воспеть Путина. Ну и Ну, таким покидая образом лежачие вы позиции. все-таки Да, я принимаете очень ту благодарен или Владимиру иную Путину. сторону. Понимаете, я не могу плохо к нему относиться по 2 причинам. Первое, он, безусловно, меня сделал. Я не знаю, вот считает ли... Как личность? Да, виолончелист Рал Дугин, что он чем-то обязан Путину, да, в процессе своего становления, покупки виолончели Стюарт и так далее. Я, безусловно, ему обязан, потому что, проанализировав всю свою жизнь, я понял, что если я кому-то был интересен, включая радиостанцию «Эхо Москвы», то благодаря тому, что я говорил о Путине, писал о Путине, думал о Путине. Всякий раз, когда я встречаюсь с моими издателями или литературными агентами и говорим, что у меня есть новая книга, у них загораются глаза, и они спрашивают о Путине, и когда слышат, что нет, глаза сразу потухают.
Они даже не могут удержать лицо в этот момент от разочарования. Поэтому, конечно, всей своей ограниченной известностью, широкой известностью в узких кругах я обязан Владимиру Владимировичу. Он, безусловно, мой многогранный спонсор, он, правда, сам об этом не догадывается, и защищать меня на прямой линии, в отличие от Ралдугина, не будет, но я же не могу этого не признавать факта. И второе, понимаете, в начале путинской эпохи, в начале нулевых годов 21 века, я всерьез думал, что я могу пойти в политику, во власть, что я умный и красивый, у меня хорошо получается публичные выступления. После публичных выступлений ко мне часто подходили люди и спрашивали, почему ты не идешь в политику. Я, конечно, кокетливо отвечал, что я для политики не гожусь, сам думал, может, видно, пойти в политику. Но Путин за 16 лет объяснил мне, что я для политики совершенно не гожусь. И опять сейчас, оглядываясь назад на свою жизнь, я понимаю, что так оно и есть. Что если бы, не дай бог, я оказался на какой-нибудь государственной должности, то уже я бы не участвовал в программе клиничной, но не по причине занятости, а по причине того, что сидел бы уже в тюрьме, налажав какое-то нечеловеческое количество. Вот, поэтому хоть убейте меня, вот, и когда кровавый режим падет, и Владимир Владимирович, так сказать, на Бутовском полигоне, там где-то будет находиться в роскошной усыпальнице, у меня всегда 6 гвоздичек для него найдется. Боже. Какие ужасные перспективы. Какие кошмарные вещи вы говорите. Долгих лет. Нет, я просто на аналитическом кладбище реально все будет происходить. Я почему назвал это Бутовским полигоном. Это я просто расчувствовался эмоционально. Да. Вы, Станислав Александрович, следите, знаете ли. Камушек камушком все-таки. Александр Юрьевич, вот вам реплика от нашего слушателя. Можно ведь не бороться и при этом не принимать участие в игры, просто жить своей жизнью, да и все. Можно. Сценарий, ведь так делают же почти все. Можно, но тогда не надо жаловаться на результат. Тогда нужно применять результат, какой есть. И соответственным образом понимать одну простую вещь. Я никак не отвечаю ни за собственную жизнь, ни за жизнь собственных детей, ни за то, что происходит в стране. Это все помимо меня. Я вот этим калачиком переваливаюсь с бока на бок, и как будет, так будет. Вот сейчас на этом боку переверну на другой, полежим на другом боку. От меня ничего не зависит. Ну что, заметьте, в этих моих словах нет никакого осуждения. Я прекрасно понимаю людей, которые говорят: слушайте, мы не хотим, нам тяжело бороться. Мы хотим спокойно жить. Мы не для того родились на свет, чтобы сейчас вот тут вот проявлять какие-то высокие чувства. Не для этого. У меня этим людям очень простой совет. Не надо с такой позиции сейчас жить в России. С такой позиции отлично жить где-нибудь в другой стране. Отлично совершенно. Я повторю, там блиндажи гораздо более комфортные. Зачем эти мучения? Ради чего, если вы в стороне, если вы не хотите сопротивляться, если вы не готовы проявлять какую-то гражданскую позицию, да даже не обязательно гражданскую, а просто человеческую, тогда не нужно. Зачем же мучиться-то и обрекать на мучения своих детей, родственников? Валить надо отсюда. И к этим людям я совершенно нормально отношусь, которые принимают такое решение. Это личный выбор. Он за каждым. Так мне кажется. Ну что, давайте перейдем к той части эфира, где гости имеют возможность уже без моего участия друг другу задать вопросы. А вы уйдете или останетесь? Уйду. Без посредника. Душа, как известно. Александр Юрьевич, пожалуйста, ваш вопрос Станиславу Белковскому. Здесь в обратном алфавитном порядке. Да. Ну, вы же начинали первую часть программы, а вторую часть... Потому что я уже взял псевдоним Явлинский и Белковский. Понятно. Я боюсь, что Григорий Алексеевич будет против. Нет, вы помните, Татьяна Владимировна, у вас была идея, как программу Фельгенгауэр Давлет Гельфиев. Фельгенгауэр, да. Александр Явлинский и Белковский, хорошо, что ни в одну анкету не влезет такое длинное наименование. Пожалуйста, Александр Юрьевич. Ну, на самом деле, мы же сегодня говорим о пафосном отчасти, да, о высоких чувствах. И тем не менее, мне-то как раз видится, что в данной ситуации проявление этих чувств единственно возможная прагматичная позиция. Именно прагматичная. Я настаиваю на этом, потому что стратегия тухлого выживания, она пассивная. Она пассивная и не ведет к результату. Когда вы, Станислав Александрович, говорите, что будете лежать камушком,
Ну хорошо, например, своим детям или родственникам вы тоже говорите, а вы, друзья, тоже будете лежать всю свою жизнь камушком, потому что это наиболее оптимальная позиция, потому что через камушек перекатываются волны, и он как лежал, так и лежит, и века текут над этой головой, не оставляя следа. Да, помните, как говорили братья Карамазовы, я не сторож брата. Я не сторож брата, да. Да, поэтому, понимаете, в общем, каждый взрослый человек решает за себя самостоятельно. И всем окружающим я сейчас советую только одно. Решать за себя самостоятельно и ни в коем случае не спрашивать меня. Потому что представление о том, что я великий мудрец, относится к сфере политического анекдота. Скорее, да. И, может быть, когда человек начинает решать за себя, а не подчиняется никому, включая абсолютно надутого авторитета моего типа, да? Вот в этот момент наступает свобода. Ведь свобода и в отчаянии, и в терпении тоже проявляется. Вот опять же вспоминаю август 1946 года, как сейчас помню, встреча Анны Андреевны Ахматовой на улице в Ленинграде и Зощенко, сразу по Михаилу Михайловичу, сразу после выхода постановления журнала «Звезда» и «Ленинград», когда Зощенко подбежал к Ахматовой и спросил: Анна Андреевна, что все это надо терпеть? А Анна Андреевна ничего не знала еще об этом постановлении. И с милой улыбкой сказал: Михаил Михайлович, да, конечно, терпеть. Имея в виду, что надо терпеть жизнь, в которой ты живешь, а не постановление журнала «Звезда» и «Ленинград». И постановления все эти прошли, а Ахматова и Зощенко остались. И поэтому давайте веровать в жизнь вечную, в то, что мы все это переживем. А хороших времен не было никогда в жизни, потому что вообще бремя обыденного существования невыносимо. Когда ты не герой и не гений, а просто должен жить, тянуть лямку в этой вселенной, это довольно тяжело. И как прекрасно сказал поэт Александр Кушнер на эту тему, да, что не век, то век железный. Но дымится сад чудесный, блещет тучка. Надо найти свой чудесный сад и тучку, которая блещет прямо над твоей головой. А если не получается найти? А если садик все время отбирают, а тучку разгоняют? Не будем терять отчаяние, а будем его хранить. Возвращаемся к Борису Абрамовичу Слуцкому. Понятно. Не Березовскому, заметьте, это было бы для меня более органично. Пожалуйста, ваш вопрос, Александр. Александр Юрьевич, да, вот я очень я сейчас не шучу. Все подумают, включая слушателей, что я шучу. У меня с юмором-то плохо, поэтому я стараюсь его избегать. Своего собственного юмора, не юмора вообще, а своего собственного. Но вот действительно я сейчас всерьез задумываюсь над тем, чтобы заняться футболом. Не в смысле играть в футбол. Потому что еще просто, помимо комплекса, я еще ноги сломал в начале года. Это окончательно исключило мою футбольную карьеру. Но я хочу делать программу о футболе. Вот я разным средствам массовой информации это предлагаю. И поскольку я знаю, что вы хорошо разбираетесь в футболе, вот вас не привлекает идея вместе со мной сделать программу о футболе? Вот интересно. Вот не шучу, абсолютно. Вот я на полном серьезе предложение. Да. Вы, уважаемый Станислав Александрович, выбрали довольно странный формат обсуждения этого вопроса, учитывая, что с Матч ТВ тут только что уволили, по-моему, последних комментаторов. Черданцев там навеки. Ну да. Как однажды освободилась позиция для нас с вами. Возможно. А вы там уже провели переговоры по этому поводу? Ну и мы вот это вот. Мы отсюда появились. Нет, сразу мы не поедем, сейчас уже рабочий день закончился. Мы будем уважать наших контрагентов. Но футбольным комментированием можно заниматься самых разных форматов, футбольной аналитикой. И мне кажется, что если мы хорошо займемся футболом, хотя Россия страна не футбольная, но все-таки футбольных болельщиков миллионы. На самом деле... Мы симпатизируем значительную часть российского народа за наши ценности, как бы исподволь их предлагаем. Скажем, если Ростов становится чемпионом, вы согласны, что это, в общем, нож в бок путинскому режиму? Потому что не олигархический клуб, а клуб середняк. Вот боюсь, что нет. Вот если бы Терек Грозненский стал чемпионом, это было бы, конечно, ножом в спину путинскому режиму. А Ростов нет. Нет, почему? Терек это как раз один из символов путинского режима. И он бы стал чемпионом, это сложная история. Это слушайте, ну вот Рубин же прекрасно выступал в свое время. Это Рубин и Казанский. Было же дело. Это было замечательно и очень правильно. Бамбикевич Бердыев, который возглавляет Ростов. Спартак брать его ни в коем случае нельзя, но просто никто не... Вообще, пока Федун не продаст Спартак... Мы можем вернуться к теме программы «Клинч»? Не знаю, мы... Я вопрос. Хочет он со мной делать проект по футболу? Я готов к любому сотрудничеству на разные темы. Я получил ответ. Спасибо. Спасибо большое, Александр Юрьевич. Ваш вопрос. Нет, он замечательный. Станиславу Булковскому, если можно, по теме программы, потому что... по теме? Через футбол мы просто выходим на общественно-политические ценности. Если Лестер Сити сейчас станет чемпионом в Англии, то будет разрушена модель олигархического футбола.
и будет нанесен роковой удар, причем под руководством Клаудио Раньери, уволенного Романом Абрамовичем из Челси после приобретения Станислав Александрович, я вас сейчас перенесу на понедельник 10 вечера в программу «Футбольный клуб». Вернитесь, пожалуйста. Я понимаю, что вы ради этого пришли. Пожалуйста, Александр Ильич. Потому что Белковский продемонстрировал совершенно блестящее знание предмета, рассказывая нам всем о футболе и замечательной аудитории «Эхо Москвы», я все-таки позволю себе вернуться хоть отчасти к теме обсуждения. Ну, если бы я только мог, хотя отчасти. Я написал бы 8 строк. О свойствах страсти. Да. Именно, да. Поговорим о свойствах страсти. Да. Ошибок. Ну да, вот. Значит, о свойствах страсти. Послушайте, вот на самом деле, если серьезно, мы же не говорим, вот в статье Ксении Анатольевны как-то всерьез... Да, не сноб, замечу. Да-да-да. Про РБК, Станислав Александрович. Причем сноб и слон — это разные издания, это каждый раз подчеркиваю. Винокуров и Прохоров — это тоже два разных человека. Два разных человека, да. Так вот, мне просто интересно, вы разделяете тезис о том, что действительно вот этому меньшинству, этим жалким 14% действительно угрожает какая-то опасность, и вот эти 86% вот-вот на них накинутся, разорвут их, и только вот этот современный нынешний политический истеблишмент России во главе с солнцеликим Владимиром Владимировичем Путиным и спасает вот эту маленькую часть населения от той страшной толпы, которая уже рвется. Я согласен с этим наполовину. Я считаю, что опасность действительно есть. Возникла она как раз в результате реализации политики Солнцеликова и связана с высвобождением огромной агрессии, которая таилась в нашем народе в связи с, так сказать, с неутоленными, неисцеленными постимперскими комплексами. То есть, да, опасность есть. Но я только не согласен со вторым тезисом, что власть прикрывает нас от этой опасности. Нет, она, наоборот, стимулирует эту опасность и, так сказать... Нет, то, что было запрещено вчера, да, с точки зрения этики, эстетики и всего прочего, моральных ограничений, сегодня уже разрешено. Да, поэтому мы видим чудесные совершенно трансформации людей. Я их вижу собственными глазами, да, даже людей, которых я знаю, еще больше людей, которых я лично не знаю, которые вчера оказались абсолютно нормальными, интеллигентными персонажами, а сегодня они готовы, скажем, меня убить за то, что я не поддерживаю аннексию Крыма. Причем я не уверен, что это слово «убить» является гиперболой. Вот, да, поэтому, да, опасность есть, но, так сказать, по старому анекдоту про бандеровца, да, так сказать, который видит надпись на стене, так сказать, «Бей жидов, спасай Россию», и говорит, что, так сказать, средства, конечно, хорошие, только цель плохая. Так сказать, опасность есть, но власть не спасет нас от нее, спастись можем только мы сами. То есть мы должны быть готовы к мобилизации, прошу прощения, и, в общем, где-то абсолютно антиэкстремистский автомат Калашникова должен быть у нас под подушкой. Ага, то есть не камушком все-таки. Нет, камушком, а под ним автомат Калашникова также бывает. Пейзаж с автоматом Калашникова. А под камушком, оказывается, ничего себе. Прямо в процессе передачи. Нет, ну, во-первых, я как футбольный эксперт высоко ценю трансформацию позиции по ходу игры. Да, потому что команды, которые не трансформируют свою позицию, обычно проиграть. Но я же говорю о сугубо оборонительной позиции, за власть не борюсь. Но просто если прямо непосредственно приходят какие-то люди и хотят меня ликвидировать, то как-то все-таки нужно в этой ситуации из-под камушком-то обрушиться. Уже неплохо. Булыжничек орудие пролетариата. Большой прогресс. Пожалуйста, Станислав Александрович. Я тут сразу хочу сказать, что я в хоккее ничего не понимаю. Да, давайте вопрос. Если можно, две программы нам не дадут, поэтому... Ну, понятно. Мы уже договорились о футболе, Александр Ильич. А вот просто, вы знаете, с вами, Александр Юрьевич, у меня связан очень счастливый период в жизни. Когда я писал для вашего издания ежедневный журнал, а не СНОП, то... Не слон. Да, это просто совпало с какими-то счастливыми временами в моей личной жизни, возникли ассоциативные связи. Вообще, я вас ценю не только высоко как редактора, но и как символ определенного периода моей жизни. Но потом я видел, что вы действительно всерьез пошли в политику, и вот, мне кажется, вы действительно, вот, вы не чувствуете абсолютной бессмысленности этих политических усилий? Вам не хочется как бы все-таки больше сконцентрироваться на медийной составляющей своей жизни и творчества? Ну, это не сложно, это вопрос достаточно простой для меня, потому что, во-первых, я не столь плотно инкорпорирован в политику, как это, возможно, сейчас описал Станислав Александрович. Я не состою ни в какой партии, я не участвую в выборах,
и даже в праймерис не участвую. Поэтому... В праймерис скоро никто участвует. А? Никто не участвует в праймерис, давайте честно. Никто не будет участвовать в праймерис, извините, я перебил. Да, нет, поэтому, это отчасти этот упрек я готов. Но это, собственно, не был упреком. Да, разумеется, конечно. Да нет, мне как-то никогда я не чувствовал, что здесь есть какое-то противоречие, мне никогда не мешало. Мне нравились те люди, которые были вокруг меня как-то во всех этих ипостасях, и, в общем, как-то мне удавалось окружать себя приятными и интересными мне людьми и в политической сфере, и в медийной. Так счастливо сложилась моя жизнь. Я никогда не общался с теми, кто мне неприятен. То есть, если человек становится мне неприятен, я от него уходил. Или он от меня уходил. По-разному случалось. Нет, я не чувствую, что меня это не тяготит. Я себя чувствую вполне комфортно. То есть никаких бессмысленностей своих усилий в политическую сферу? Нет, потому что вокруг есть люди, которых я слушаю, которые, возможно, и меня слушают, и это как-то вполне органично, мне кажется. А что значит бессмысленно? Это сложно сегодня сказать, что бессмысленно, а что не бессмысленно. Есть какие-то проекты, они хорошо бы продвигались, есть какое-то понимание возможного будущего. Хорошо бы оно как-то продвигалось, это понимание. Есть какие-то задачи, которые надо решать. Убили друзей. Что-то надо за них делать. Ничего не поделаешь. Спасибо, я удовлетворен ответом. Давайте голосование запустим, посмотрим, поменялось что-то или нет в восприятии ситуации у наших слушателей. Как вы считаете, нужно ли бороться с системой за свои права, или лучше принять условия игры и как-то выживать и надеяться на то, что защитит нас власть от большинства агрессивного? Если вы считаете, что нужно бороться, 660-06-64. Если же вы считаете, что нужно принять условия игры и не рыпаться, что называется, 660-06-65. Голосование пошло. 660-06-64, телефон для тех, кто считает, что необходимо бороться, 660-06-65 для тех, кто считает, что нужно принять условия игры. Конечно, я сейчас только поняла, что надо было переформулировать вопрос, но это немножко не по формату клинча, и спросить про конкретно каждого слушателя. Вот этот самый слушатель, он борется в ежедневном формате системы или принимает условия игры и живет? Голосование было бы совсем другим. Я думаю, что он был бы противоположным. В ежедневном формате вряд ли кто-то борется. Я, в общем, не знаю таких людей, чтобы в ежедневном формате... условно. Нет, почему? Сам факт существования человека может быть актом борьбы. Помните, как говорил известный герой Григорий Горина, в Мюнхгаузене, каждый день к 8 утра я хожу в магистрат. Это не я, конечно, подвиг, не хочу сказать, что это подвиг. Но что-то героическое в этом и есть. Да. Нет, на самом деле, подвиг не подвиг, борьба не борьба, но есть какие-то вещи, то, о чем очень много, кстати, говорят. Это же образ жизни. Теория малых дел. Теория малых дел, когда ты делаешь что-то свое маленькое и стараешься как-то не отвлекаться на большие проблемы, и вроде как своим малым делом занимаешься, стараешься делать это честно. А на большие какие-то там баррикадные дела не идешь. Слушайте, это в некотором смысле достаточно общий разговор. Потому что делам рознь. И вовсе не обязательно политическая деятельность политическая в классическом понимании этого термина является сегодня сопротивлением. Например, есть изумительные совершенно гражданские проекты, которые сегодня осуществляются несмотря ни на что. Например, проект «Диссернет» Сережи Пархоменко. Изумительный проект. Это, конечно, проект сопротивления отчасти. Можно сколько угодно спорить, к чему он в итоге приведет, и что там будет, что там за выхлоп, и что будет на финальной точке. Но, тем не менее, мы же понимаем, про что это, правда? Слушайте, на самом деле в проекты сопротивления сейчас можно превратить, и они уже сами превращаются, любые проекты социально значимые, потому что, например, усилиями депутатов благотворительные фонды, которые у нас внезапно стали иностранными агентами, они тоже получается сопротивление, потому что они не собираются бросать свою работу. Они же продолжат заниматься своим делом. Тут уж мы говорим, что власть сама переформатирует большое количество институтов
из гражданских вполне себе военизированные в смысле сопротивления. Это так. Но в целом, я еще раз говорю, бригады не единственный выход. Да, я тоже считаю, что на самом деле, мне кажется, благотворительные фонды все-таки в массе своей в основном вписаны в действующую политическую модель, что ни в коем случае не предъявляем как претензию. Так и должно быть, они же занимаются не политикой, а благотворительностью. Зачем конфликтовать с властью? Просто не нужно воспринимать их как борцов с властью. Я помню, как распространялись слухи о том, что Кремль чуть ли не каленым железом заставлял Чулпан Хаматову записывать ролик в поддержку Путина. Я уверен, что не заставлял Кремль никаким каленым железом. Чулпан Хаматова благодарна Путину за то, что он ей помог. И записал ролик в его поддержку. Это совершенно не имеет никакого сопротивления. И все равно нельзя молиться за царя Ирода. Результаты голосования. 90% наших слушателей считают, что нужно бороться. 10% считают, что лучше принять условия игры и надеяться на то, что оно само То есть партия Ксении Анатольевны Собчак уже проходит в Государственный Дом Федерального собрания Российской Федерации. Видимо, да. Преодолевая барьеры. Да. Спасибо. Побег барьеров. Спасибо большое. Как раз вы сказали РБК, в смысле Мало. СНОП. РБК меня не касался. СНОП. Зато СНОП вы сказали в 10 раз больше, чем собирались. Нет, Александр Ильич Невзоров просто.